Первый вид тонировки, самый простой, самый рабочий, вообще, самый-самый такой распространенный, я бы даже сказала, особенный для кожи, особенно для кожи. Это вид тонировки, когда вы берете слой, который называется Solid Color, то есть сплошной цвет. Выбираете цвет кожи, можете даже выбрать его по значениям, которые были у меня в видео про значение цвета кожи. И я сначала ставлю цвет такой какой-то на серединку, то есть не насыщенный, не светлый, не темный, ровно посерединке. И кладу его в режиме Soft Light. В дальнейшем мы будем только подбирать светлоту, оттенок, все, что вы хотите, то есть и количество самого по себе цвета. Я бы могла взять, вот, например, столько и чуть-чуть желтее. Можно проверить пипеткой потом цвет кожи, который получается, совпадает ли он с идеальными. Видите, в данном случае у нас прям как по учебнику совпало. Если вы это видео не смотрели, посмотрите, вам, наверное, понравится. Можно применить эту тонировку маской только к лицу, а можно применить на всю фотографию. Честно говоря, чаще всего применяется на всю фотографию, только единственное, что, может быть, какие-то участки имеет смысл по маске удалить. Например, глаза, чтобы они были более такие голубые. Можно при желании удалить там фон. Чаще всего это не делается. То есть вот таким образом. Чуть-чуть можно цвет светлее, чтобы фотография вообще никак не менялась по светлоте, только приобретала цвет. Ощущение все равно, что именно цвет кожи становится ровнее. Тонировка номер 2 для цвета кожи при помощи кривых. Вызываем слой кривые, здесь все просто. Методика такая. По красному каналу за серединку немножко вверх, по синему каналу за серединку немножко вниз. Прелесть такой методики заключается в том, что это ваша основа, на которой вы можете накручивать еще какие-нибудь дополнительные легкие тонировочки и какие-то еще развилочки. То есть пока у вас серединка по синему вниз, по красному вверх, вы можете еще, например, добавить немножко холодненьких тонов в тени или желтенького, например, да, в цвета, убрав синий канал. Здесь вы можете пофантазировать, немножко еще как-то развести такую тонировку. Мне, например, в последнее время нравится по цветам синий вверх, по теням немножко вниз, по красному можно пофантазировать. Ну, например, в данном случае, чтобы было больше разницы с первой тонировки, возьму вот такое, вот такую кривую. Ну и третий вид тонировки через Selective Color. Здесь вы можете работать как с цветом лица отдельно, то есть вы будете по сути увеличивать насыщенность цвета кожи, но прелесть будет заключаться в том, что вы будете воздействовать только на кожу и не добиваться насыщенности всяких там других оттенков, может быть, неприятных. Тогда вы будете работать в цвете красный и циан уменьшать и уменьшать магенту в пропорции, когда это будет смотреться нормально. То есть, например, вот так. И, естественно, такая тонировка может сочетаться еще с тонировкой в Selective Color по Neutrals и по Blacks, то есть по серым и по черным. Здесь вы можете также добавить именно цвета кожи точно таким же способом. Циан немножко в минус, магенту немножко в минус, только здесь значения должны быть очень мягкими, потому что воздействие будет большим. Видите, уже прям вот минус 7, минус 3 уже очень много цвета пошло. Ну и по блэксам можно поддержать эту тему цвета кожи, а можно даже сделать еще что-то другое. Я возьму такую нежненькую, чуть-чуть более розовую, чем можно было бы сделать цвет кожи. Буквально вот значение там минус 3, минус 1, чуть-чуть тепла добавить, и уже у нас ощущение, что кожа очень такая цветная. Ну и давайте для закрепления еще сделаем маску. Если вы не хотите, чтобы фон или одежда окрашивали желтый цвет, то вы используете маску. Поэтому я инвертирую маску, которая была, меняю ее на черный цвет. И белым цветом прорисовываю волосы, лицо, так чтобы они становились теплого оттенка. По слою, который мы делали Soft Light. Здесь уже даже смотрится
многовато, поэтому потом еще уменьшим прозрачность. Немножко меньше можно. Вот так. Ну и получается, что в целом мы с вами сделали из вот этого вот это. На этом все. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки под видео, если оно вам помогло. Расскажите вашим друзьям-фотографам и ретушерам, может быть, им тоже это поможет. Ну и подписывайтесь на канал, конечно, если вы еще не подписаны. Спасибо за внимание. Пока-пока.